Если у вашего ребенка кашель, для этого мы берем черную редьку, отрезаем у нее верхушку и делаем отверстие вот таким вот образом посередине. Чик, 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 чик. И вот готово. Теперь туда добавляем мед. Ну поставили еще, конечно, в тарелочку или в кружечку. Теперь добавляем мед и даем постоять несколько часов. Постояла, у редьки выделяется сок. Вот так он выглядит. И даем ребенку 3 чайные ложечки 3 раза в день. Все.